Ты думаешь, ты знаешь, что мне снилось? Горло болело. А еще кусты. Вот это самое смешное. Кусты над водою, которой не было. То есть, конечно, было небо. Было ощущение воды. И кусты со мной пытались дотянуться. Они склонялись, спускались, но там не было воды. Было только небо. И тогда я решила спуститься с ними, почему-то боясь намочить туфли. Я смотрела вверх и спускалась вниз. Песок еще сырой от старого сна поддавался под легкостью моих туфель. Странно было. Ни небо, ни берег мне не подсказали, что озеро ушло. И я шла дальше. Я слышала, за спиной журчат прибрежные сосны. Я шла к острову. Я почему-то была уверена, что там растут грибы. И когда случилось мое восхождение на остров, я опять подумала, зачем была нужна вода, чтобы нас разъединить. Эта мысль возникла так просто. Кругом березы, грибы. Чья-то палатка, или показалось. Я оглянулась на пройденный путь. Я увидела сосну на том берегу. Но теперь между нами, мной и сосной, лежала тонкая рыба, будто подвешенная. Зачем я шла сюда? Кто я? Кому нужна моя переходность? Кому нужно было это озеро? Неужели так важно тебе быть здесь? И этот остров, этот второй остров, далекий от земли. Знаешь, я устала задавать вопросы. Мне надоело знать ответы на них. Ты как-то ухитрился без моей помощи узнать, что озера просто не было. А на острове? Зачем ты палатку раскинул? Меня ждал? Да? Глупо. Неужели не заметил, что грибы все ближе спускаются к озеру? Зачем я пришла к тебе? Вот, правда, не знаю. Наверное, потому что кто-то должен к кому-нибудь приходить. Даже если озеро высохло. Thank you.
Ну, привет. Приплыли, говорю. Thank you.
Ай. А что у нас сегодня будет на обед? Рыба в лодке. Что? Рыба в лодке. Лодка, рыба, говорю. Эй. Эй.
Mm-hmm.
Рыба в лодке. Что? Какая рыба? Погода сегодня не клевая. Не надо обманывать. Странно. Конечно. Thank you.
Thank you.
на сегодня хватит. Этот человек сам себя поймал. Thank you.
Рыба в лодке. Рыба больше не будет. Даже кончится этот дурдом. Thank you.
какая-нибудь новая разновидность баобаба. Но кустик быстро перестал тянуться ввысь, и на нем появился бутон. Маленький принц никогда еще не видел таких огромных бутонов и предчувствовал, что будет чудо. Thank you.
Ну, привет.
Знаешь, сегодня у человека были другие голоса. Правда. Их крик был похож на плач ребенка. Откуда ты знаешь? Женщина не знает. Она всегда чувствует. Скажи, а ты слышал когда-нибудь детский смех? Не помню. Вряд ли. Хотя, мне кажется, когда я был маленьким, я умел смеяться. Почему ты молчишь? Прости, я задумался. О чем? Это трудно объяснить. Когда человек один, он часто думает сразу обо всем. О рыбе, в своем доме, о полной тарелке щей. О чайках, о лодке с пробитым днищем. Так вообще. Но ведь ты сейчас не один. Нет. У меня есть озеро. А еще у тебя? Что-нибудь случилось? В том-то и дело, что ничего. Я опять ничего не услышал. Прости, ты что-то говорила? Нет, нет. Все в прошлом. А мы? А вы? Здесь? Озеро? И ты? А ведь теперь у меня есть...
Мне больно. Больно? Наконец-то. Боль — это хорошо. Без нее ничего не случается. И теперь знаю, что мне делать. Я напишу музыку. Я же начинаю ее слышать. Она похожа на тебя. Ты знаешь, мне кажется, я когда-то ее уже слышал. Там были какие-то слова, какие-то краски, но не было гармонии. Просто теперь я нашел. Я почувствовал ее. Мне кажется, я могу даже написать ее красками. На холсте, хотя даже рисовать раньше не умел. Мне больно. Все линии получались какие-то. То чересчур прямые, то кривые, горбатые. Но прежде я напишу музыку. Я прозрел. Я пойду к людям, и они услышат ее. Я взял себя в руки, теперь будет случаться только хорошее. Мне больно. Хочешь, я построю дом? У озера. Там будут только я и ты. И наш ребенок. Я буду ходить на рыбалку, ловить рыбу, писать музыку. Буду уходить и всегда возвращаться. А наш ребенок, он тоже... Тоже, как и мы, полюбит озеро. И озеро полюбит его. Ну что, все прошло?